Кусамано – это очень просто. Пошел в лес, нашел интересную травку, посадил в плошку и готово. А ведь самое главное, что совсем скоро отцветут цветочки, появятся листочки, да, и она заиграет совсем по-другому. Но открою вам секрет. Посадить это просто. А потом надо поливать, поливать и поливать. Кормить, кормить и кормить. Да.